Пошли искать уродов, которые напали на меня. Это кто такие? Остановись. Прикрой меня! Жить! И все. Ты сдохнешь как? Картинка в книжке ты выглядел повыше. Далеко он не ушел. Так, ищи. Никто не хочет помочь. Я что, где тебя затрахаю? Попал, сука! Бежал!
обеих сторон палят! Джеки, твой детский боль! Успокойся, ты не сделаешь! Никто не возьмет Свет Господень осветил. Ты умираешь, Джейк! Беги! Уходи от света! Свет Господень осветил его. Вперед! Я так и знал. Жги его! Готовьте извлекатель. Приходит в себя. Эх.
Да что ты делаешь? Очнулся. Славно. Осторожней. Паренек-то весь взмок. Это хорошо. Берись за дело. Когда переход завершится, мы получим искомое. Уверяю тебя, я предпочел бы избежать этого, Джеки. Но сейчас решение только за тобой. Так это ты напал на нас в нашем ресторане, да? Заткнись, не думай. Только слушай. У тебя есть кое-что чужое. Именно то, что мы потеряли. Теперь тебе лучше это вернуть. Твоя судьба меня не волнует. Меня интересует только одно. Мне нужна тьма. Не понимаю, о чем ты. Конечно, нет. Но ты слишком беспечен. И очень много бандитов в этом городе считают, что в тебе живет демон. Ресторан был проверкой, мы узнали, что ты новый хозяин тьмы. Она теперь у тебя. Верни ее. Я чувствую, как ты мечешься. Что, нервничаешь? Ты слишком глуп, чтобы бояться и почитать тьму, как положено, Джеки. Она предпочитает болванов, которыми можно управлять, и избегает умных людей, способных управлять ей. Я спрошу один раз. Ты отдашь мне тьму по доброй воле или нет? Попробуй возьми ее сам, раз ты такой умный. Ты читаешь только комиксы и меню? Есть правила. Тьма передается лишь с согласия носителя. Придется получить твое согласие. Мистер Пивиш, будьте любезны. Смотри, красавчик. Этот триллер специально для тебя. Тьма заставила тебя смотреть на смерть Дженни. С самого начала она подчинила тебя. Признай, Джеки, ты не можешь управлять тьмой и не сможешь. Отдай тьму тем, кто с ней справится. Приток темной сущности в Извлекатель говорит мне, что ты почти готов уступить. Попробую упростить тебе решение. Мистер Брэк. Ясно. Так это была твоя девушка, Джеки. Да, шлюхи с колечком в губе хорошо сосут. А ей разнесли башку, и ты не смог дать ей в рот. Джеки! Джеки, этих уродов все больше! Не сдавайся, Джеки! Мы еще держимся! Заткнись! Вас атакуют по всему городу. Мы хотим и можем поставить вашу семью на колени, а совсем скоро мы захватим твой дом. Решай, Джеки. Вопрос уже не только о тебе. Делай свой выбор, левый или правый. Джеки, нет! Не поступай так со мной! Вот ты сука! Обоссался. Ты молодец, Джеки. Пусть все знают, что мы будем защищаться. Закрой свой долбанутый рот, ты уже труп. Ты опять выпустил джина из бутылки? Глупо. Для тьмы ты просто марионетка из кожи и костей. Последний шанс. Ну что, ты отдашь мне тьму добровольно? Пошел ты. Тогда ее возьму я. Я пытаюсь помочь тебе, но ты слишком туп. Хорошо, я буду говорить языком, который поймешь даже ты. Мистер Брэк, уничтожьте всех в доме. Найдите старуху и отрежьте ей руки.